Посмотрите, как они едят, устрашающе смотрят. Они по вечерам просто прыгают по всему. Вот этот белый вообще на дерево залезает. А этот весь блохастый. Белый его шеи постоянно чешет. Они еще бодаются постоянно. Белый прыгает по всему огороду. Портит все. Вот этот коричневый обжора, когда мы положили ветку в тазик, он, конечно же, взял ветку и начал ее утаскивать от белого. А этот белый такой игрался, и как только поигрался, сразу кушать пошел, а увидел, что этот уже все слопал. Этот белый постоянно ест тоже. Этот пошел. Я опять пришел. Вот такие барашки у нас. Ну, ой. Что они делают?